Сгорая, создают такое колоссальное давление, что воздух буквально плавится, когда его рассекает ударная волна. При этом энергия отдачи настолько велика, что прорыв невольно приседает от тяжести выстрела. В момент выстрела внутри канала ствола создается давление около 5 тонн на квадратный сантиметр, а температура возрастает до 3000 градусов. Снаряд уходит к цели со скоростью 1800 метров в секунду. При этом облако огня и дыма, вылетающего из ствола, по размеру превосходит сам танк. Как это красиво, черт подери! На замедленной съемке видно, что выстрел происходит в момент, когда танк находится еще на трамплине. После выстрела он пролетает расстояние около 3 метров, при приземлении едва не цепляя днищем землю.